Ребята вот нашли еще грибы такие молоденькие вроде, вот сорву для вас. Кто угадает, что это за гриб? Пахнет ужасно. Кто угадает, что это за гриб, тому 250 грамм ежойка гребенчатого. Бесплатно. Вон там еще два таких. Вот они, как выглядят. Ждем вашего комментария. Подписывайтесь на телеграм-канал Грибоедовый. А мы идем дальше по Чернобылю. По зоне, точнее, Чернобыльской искать грибочки. Такие дела.